И все-таки я не могу понять, как такое произошло. Мы когда барыгу этого брали, он ствол у меня выбил. Тот упал и выстрелил. Но ногу ему прострелил. Попрошу заметить, что пуля попала в ступню, вошла сверху, а вышла через подошву. Что удивительно при выстреле с уровня пола. У меня такое ощущение, что кто-то просто подошел и выстрелил нашему барыге в ногу. И еще, что кто-то пытается гнать меня самым наглым образом. Стас, ну… Правду. Ну, короче, что? Вломились мы к нему. Герыча нет. Но ведь наводка верная была. Значит, сбыл? Сбыл. Но денег за сбыт нету. Ясно. И вы таким образом решили поинтересоваться у него, где это? Деньги-то хоть нашли? Нашли. У него в стене тайник, там еще большой пакет травы и обрез был. Ой. Тяжело мне с вами. В следующий раз хоть в руку стреляй, в ладонь. Всегда можно сказать, что человек мог ствол вырвать. Да понял я, понял. Витек, я не понял, ты чего, кабинет попутал? Вот так делать умеешь? Стас, дело срочное, там… Покажи мне, умеешь так делать или нет? Все, свободен. Войдите. В следующий раз без стука не врывайся. Понял? Да понял. Я сейчас на улице, на перекрестке. Зимину с Захаровым видел. Они между собой что-то обсуждали. О как. Это что, они у нас за спиной мутят что-то? Интересно.